уменьшению. Меньше, меньше, меньше. Сейчас, по идее, должен живец. На это и расчет. Ого. Пока чуть-чуть поплотнее. Живец! Наверное, капкан. Здравствуйте, уважаемые друзья. Вот прошла ночь, мы на избе. Вчера не получилось ничего снять в связи с... Ну, просто не было времени. Что-то поснимали там, но вот приезд именно на избу, ну, как-то не получалось. Приехали очень рано, пока сборы. Сейчас вот тут позавтракаем. Вот Андрей приготовил нам оладушки тут такие свои. Не знаю, что это, но выглядит не очень, но пахло очень вкусно. Сейчас перекусим. Время сейчас 7 утра и двинемся. Флажки стоят. Еще нам 7 километров до следующего озера ехать. Болото просто в ужасном состоянии. По местами нету просто снега. Едешь по кочкам. В общем, увидите, что получится. До новых встреч. Варим супчик на природе. Борщ. Ой. Ай-яй-яй, горячо, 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 горячо. Будет домашний борщ. Все в процессе. Третья сработка, третья, нет живца. Один окунь, кило 100, 130, ну почти 150. Небольшая щучка. И вот посмотрим, что здесь. Ну пока не мотаем. А живца нет. Хотим пообедать, не можем сесть покушать. Суп сварили и вот начинаем бегать. Выход, обеденный выход рыбы. Наверное, не крупная. Но там вот может быть тоже был окунь. Потому что я цик, я Сартаева как бы достал, но это, он даже не крутил. Ну уже сбило просто. Ничего. Последние живцы наши уходят. Ну даже вымотал сколько твоих. Не. Погрызла, даже не погрызла толком. Не, немножко он покусала. И все.
взвешивать, ребята. Будем взвешивать. Так, я вижу. Вижу. В очках нифига не видно. Все, налей, Да, все да. видно. Так. Оп. Оп. Ой, ты куда ж ты, дорогой? Куда ж ты, куда ж ты? Опа. Кило 200. Кило 200. Вот на жерлицу. Пойман на жерлицу. Ну как бы все поймано на жерлицу. Нет, вот эти пойманы на донку. Ловили живца и вот клюнули. Вот такого бы взять на доночку, это был бы приятный трофей. А на жерлицу так. Все, обед приготовили, суп готов. Садимся кушать. Наконец-то рыба дает нам поесть. Так что, милости прошу к столу. Ну, и я присяду.